Что это, катана точно? Да. Катана, смотри, там на крыше один, и потом на углу здания сидит один, где вот этот кирпичи разобранный же есть, там кто-то был раньше. Какое здание? Вот это или Вот перед нами, который здание. на крыше сидит? На крыше один сидит, один слева сидит. Смотри. Здание, которое перед нами, один На крыше был. Твою мать! Надо, блядь, как очко нахуй! Это кто такой меткий, блядь? Очко в пизду, блядь, хорошо не взорвался, блядь! Ох ты ж, это было страшно! Что, целый хоть? Да он-то целый, так тоже походу. Перед нами. Когда мягенько попал, блядь. Видел, перед нами на крыше? Нихуя себе. Так я сам испугался. Ну чуть голый сейчас. Там чисто. Ну классно, все собрались здесь, молодцы. Прям тактически. Что там? Есть смысл. Сейчас я посмотрю. О, перед нами, охренеть их там, смотри. Это наши, нет? Нет, нет. А можешь сказать? За этим прям. На улице? Прямо перед нами. Не, надо хоть они стрелять, по нам сейчас будет. Все, разошелся.